Важнейшим направлением авиакомпании Air France на ближайшие годы станет развитие лоукостера Transavia на рынке внутренних перевозок. Таким образом, Transavia не станет международным перевозчиком, как планировалось ранее. Решение учредить новый европейский лоукостер стоило Air France 280 миллионов евро. Именно в такую сумму оцениваются убытки от двухнедельной забастовки пилотов, самой продолжительной в истории авиакомпании. Пилоты опасались сокращения зарплат и урезания социальных гарантий при переводе в новый филиал. Мы сделали все, что в наших силах, чтобы разрешить этот конфликт как можно быстрее, без ущерба для проекта, который был стратегическим для нашей группы. При этом бастующие пилоты заявили о том, что их требования все еще не удовлетворены. Решение возобновить полеты – исключительно добрая воля Национального союза пилотов. Сворачивание планов по развитию европейского филиала летчики считают своей победой, но ограничиваться ей не намерены. В свою очередь, руководство Air France объявило планы по развитию лоукостера жизненно важными для авиакомпании. Договоренности по ключевым вопросам таким образом сторонам достигнуть все еще не удалось.